Пацаны, с вами Рон, и сегодня будем играть в Метель. В 2022 году она была очень популярна, просто я ее не снимал. Давайте Метель следить. Ну, не буду следить, да, разработчика. Давайте за Адель. Ну, мы будем играть за... на самом деле, давайте я вам сейчас все расскажу. Вот, короче, знаете, вот первую главу Алан, вот, видите, Алан написан, самый первый. И вот он, когда сбегает, он слышал сначала крики там девушки. Это была, я не знаю, либо Эвель, либо Адель, не знаю. Но, скорее всего, Адель. И вот сейчас разработчики сделали концовку хорошую, чтобы мы спасли и не только, Алана, и Адель спасли. Мы будем играть за Алана. И что я скачал? Мод 1 на бесплатные подсказки. Поэтому давайте уже начнем. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Ладно, это мы пропустим. Это Адель, да, походу. Вот мы открываем отмычкой. Открываем. Вон она сидит. Мы ей поможем. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Сначала нам надо щиток, но это без подсказки даже, вот, понятно. Черт. Но для новичка... Что там случилось? Теперь нужно срочно двинуть. Прячешься за дверь. Ну, так можешь сесть. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. А мы за ним идем. Он пошел проверять. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Давай, закрывайся. Так, теперь, что мы делаем? Ну вот, смотрите, вот мы спрятались. Что нам надо сделать, блин? Это 9? Это цифра 9. Это нужен нам пароль, но это сейчас не в этом этапе. Сначала нам нужно найти ключ. Он где-то подвешен на... Он должен быть за лентой. Где-то прилеплен. Ищем ключ, который за лентой. Вот он. Нашли ключ. И обязательно все делаем. Так, эту дверь надо закрыть обязательно. Так, вот мы зашли. Вот она. Адель стоит. Ничего нет. Так. Нет, так. Это не за это. Можно потом закрыть. Ну, надо закрыть, потому что надо, иначе он обнаружит и, задушит кислоту вот эту вот Адель. Так. Нам нужно найти теперь вроде бы, вот если я не ошибаюсь, Вантус надо найти. Чтобы это отсюда вот взять. Пока давайте закроем на всякий пожарный. Вдруг мы что-то совершим, а он уже слышит. Блин, Вантуса не вижу. Ну-ка, подсказку используем. Чего? Странно. Ну, давайте. А Вантус тут стоит. Да, я правильно сделал.
Ой, вентиль, блин. Ну, вот сейчас будет следующий, закрываем это. Обязательно. Просто вот сейчас вот мы будем шуметь. Это точно знаю. Так, надо, чтобы, главное, чтобы не забыть ничего. Так, я знаю, вот, помню, я совершил помню ошибку одну. Я не проворонил. Это ошибка, которую я вот вентиль закрутил, а она тут загудела, а я вентиль-то забыл вытянуть. Раз, два, три, погнали. Не забудь вернуть все на свои места. Я знаю, да. Я сам все это делаю. Главное, чтобы он ничего не Вот обнаружил. же дрянь. Труба лопнула. Он ничего не заметил, главное. Вентиль мы собрали. Ага! Попался! Ты какой, блин, а? Как он так быстро? Конечно, стоит. Блин, а мы все заново начали. Сейчас дойду до того момента. Так, все, пацаны, мы вернулись на это место. Сейчас он пойдет чинить трубу. Быстрее идем, быстрее. Да как? Как? Невозможно, да. Все, пацаны. Пацаны, я вообще не знаю, как у него там ключ незаметно украсть. Сейчас еще раз попробуем. Попытка 3. Вот же дрянь. Труба лопнула. Ух. Ой. Конец. Ключ от его комнаты. Так, погнали. Так, обязательно потом закроем.
Так, пацаны, наконец-то мы уже прошли. А! Какашка, блин. Нет! Я думал, тоже в капкан и все, ба. А, ну надо ключ у нас. Что-то было. О, нет, только не говорите, то, что нам ее еще кипятить надо. Да, кипятить. Блин. Я не успею столько дел сделать. У нас сейчас... Ну все, готово. Раз, два, три, погнали. Сразу под стоп потом. Всё, быстрее. 11 секунд. Успели. Пожалуйста, хоть подойти. Так, А ты что именно здесь-то? погоди-ка. А что именно здесь? Может, это... Может, чуть-чуть... Показалось. Ой, как мне повезло просто. Повезло. Так, дальше тут ничего, растопим этим. Спичка дальше. Свеча, точнее, не спичка. Так, тут, значит, подсказки нету. Моя нога. Что там случилось? Блин. Только нормально все было. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Тебе всегда что-то кажется. Ну, хотя тебе кажется... Ну, тебе не кажется, это так и есть. Ну, блин, на. Капец, блин. Ну-ка. Ага, тут под... И что тут надо делать? Свечу что-то? А, тряпку, наверное, да? Угу. Дальше. Чего еще? Чего, блин? Включить кран? Нет воды. Так нет воды. А что сделать-то? Блин, пацаны, что делать? Подсказка указывает на это. Ну, а как? А, понятно. Дальше. Там что-то надо теперь делать. Так, это я запру. А, свечу, да? Опять туда надо бежать теперь. Так, я все забуду за собой закрывать. Так, берем швабру. Угу. Так, это я что-то тоже слышу. Сейчас мы идем сюда. Бросим швабру.